Привет, привет. Это я тут пришла в детскую. Яна уехала. Ой, Яна в санатории. У нее тут уютненько. Вон, всяких медведей у нее тут. Некий такой длинный черт. Не знаю. Короче, если показать всю комнату, то игрушек везде. То я хотела поделиться немножко хорошей новостью. Сделала сегодня снимок. Так, вот так. П право, наверное, П. Кто понимает, кто не понимает. В общем, сделали описание и написали, что легкие и сердце без видимой патологии. То есть у меня, получается, мое воспаление уже прошло. Но я так думаю, что раз оно у меня было на самой маленькой стадии, вот, видно вам, на начальной стадии, как мне сказали, у вас все только начинается. Может быть, от того, что я быстро начала лечение. Может быть, оно у меня и прошло. Вот я сейчас даже взяла... Так, это ПЦР-тест. Так, это счет-фактура. Счет-фактура к ПЦР-тесту. Сейчас. И вот мое УЗИ. УЗИ. Заключение. УЗ. Признаки двухсторонней интерстициальной пневмонии. Вот мое УЗИ исследование. Воспаление. А УЗИ я делала 3 числа. 3-го. 4-го ПЦР-тест у меня отрицательный. А сегодня на снимке нет у меня воспаления. Ну как такое может быть? Расскажите мне. Да, это новость хорошая. Вот. И с одной стороны это очень хорошо, что она у меня прошла. Но кашель-то у меня жуткий. Просто жуткий. Я, кстати, сейчас взяла термометр. Так. Померяем. Вот, сбила до 35. Видно вам? А как я сегодня проходила эту флюорографию? Прихожу в нашу, в районную поликлинику, в которой я обслуживаюсь. Говорю, мне надо пройти флюорографию. Я нахожусь на больничном. Говорю, вот у меня тут заключение, что мне надо повторно пройти флюорографию, а не КТ. Я говорю, флюорографию, мне не надо КТ. Они говорят, идите в платные услуги. Прихожу я в платные услуги. Она мне говорит, а что я вам выбью? У меня 46 пунктов. Идите, пусть они вам напишут, на какой они пленке буду делать, на какой проекции и что-то еще. Чтобы вы понимали, у нас флюорография на 4-м, платные услуги на 2-м. Я с 4-го спустилась в эти платные услуги, и мне опять надо было идти на 4-й этаж. Я поднимаюсь, я говорю, девочки, мне сказали спросить, на какой вы пленке будете делать, какие проекции, какого размера, сколько там. Она говорит, они что, больные? Говорит, сейчас все напишем. Написали мне. Написали размер, я только помню, 35 на 35. Там чего-то, там всякие цифры, буквы. Заплатила я 6 рублей 35 копеек, по-моему. Ну, небольшой хвостик. Потому что если бы я пошла делать по страховке, мне надо было идти в другой корпус, заключать договор. Я плюнула, думаю, 6 рублей не деньги. Ну, сделали мне флюорографию. А 35 на 35 это, видимо, вот этот вот кусок пленки. Начался час кашля у меня. Сейчас буду без перерыва кашлять. Вот. Это муж позвонил, спросил пин-код карточки. Дала ему сегодня свою карточку, потому что до магазина не дойду. И забыла застраховать машину. У нас до 4-го страховка была.
Я совсем забыла. Сегодня 6-е. 2 дня ездили без страховки. Так сделала страховку. Ай, кошмар. Вот, что вам рассказать такого? Ну, вот так я сегодня прошла два раза в поликлинике сверху вниз. Значит, получается, у меня какой-то трахеит или бронхит, потому что кашель просто неимоверный. Вчера вечером я в интернете посмотрела, можно ли греть согревающее при воспалении. Написано было, что можно сухое прогревание. Сухое прогревание — это мази, банки, горчичники. Вот, думаю, ну, сухое, я так поняла, что нельзя в ванной греть. Я вчера намазалась гифкаменом, так хоть ночью спала. А то ж те ночи до 3, пока вот так вот не откашляюсь, я спать не могла. А сейчас хоть, ну, каждые часа 2, наверное, просыпалась, хрипы собираются тут. Вот, так что воспаление можно греть, но когда пройдет острый период, в интернете сказано. Когда пройдут температуры вот эти, при температуре вообще нельзя. Но у меня-то температуры не было. Кстати, градусник, слушайте, забыла про градусник. Ну вот 36,7. А такое ощущение, что у меня там 38. Я себя так плохо чувствую, у меня горит, все горит просто. Так что температуры нету, так хоть можно какие-то прогревания сделать. Ингаляцию пойду сейчас, наверное, сделаю. Хотя она сказала, ингаляции не надо. Ну так у меня ж уже не воспаление. Или прошло это воспаление, то, что я начала вовремя лечение. Или я не знаю, но неужели УЗИ не может показать неправильно? Или у нас такая поликлиника, которая на снимке говорит, что у меня нет воспаления. Ну, тут все черное, но я не понимаю, что тут. Вот, позвонила сегодня дочка из санатория. Говорит, назначили ей 15 видов процедур. Но она только запомнила 2 вида массажа. Солевые, то ли пещеры, то ли ванны. Ингаляции. Вот, со следующей недели у них эти процедуры начнутся. Ну, я не знаю, что можно было 15 видов процедур, каких сделать. Ну, вот написали по 8 процедур, 15 процедур по 8 штук каждая. Вот, и в магазинчик их водили сегодня. Так, говорит, там такие цены. Тоже она покупала кириешки, чипсы, там все это химия продается. Так, говорит, купили кириешки по 1,60 рубль, говорит, а в магазине 1,08 рубль. Ну, это она знает эти цены, я-то не знаю этой химии цены. Ой, ладно, ребятушки, отчиталась, я немножко пойду прилягу, потому что кашель душит, просто душит. Все, пока-пока. Пока.